Здравствуйте, мои хорошие! Рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня я предлагаю вам прогуляться по лесу вместе со мной, заодно обсудить очень важную тему, такую как храп. Да, именно сегодня будет записано видео для плейлиста «Провизора», где я понятным языком, простым языком рассказываю о том, как себе помочь при различных заболеваниях, как сделать так, чтобы вас не обдурили в аптеках. Поэтому, если интересно вам, пожалуйста, подписывайтесь. Я считаю, что сейчас очень важно следить за своим здоровьем и нести за него ответственность. Итак, сегодня мы поднимем такую тему, как храп. На первый взгляд кажется, что это просто неприятный феномен, который может просто доставлять маленький дискомфорт в жизни окружающим, и ничего такого в этом опасного нет. На самом деле это очень опасный симптом заболевания, и об этом я вам расскажу подробнее сейчас. Если вам интересно, если видео понравится, комарики, ставьте, пожалуйста, лайк для того, чтобы видео продвигалось и как можно больше людей узнало о важности этой проблемы. Спасибо большое. Итак, не буду задерживать ваше внимание, давайте будем разбираться. 1/3 Земли храпит во сне. И храп является предшественником развития очень многих серьезных заболеваний. Но также он является основным симптомом очень важного, очень неприятного заболевания, как синдром обструктивного апноэ сна. Расскажу вам понятным языком. Синдром обструктивного апноэ сна – это когда у нас при наличии храпа происходит спадение верхних дыхательных путей на уровне глотки, дыхание, вентиляция прекращается, а человек пытается сделать дыхательное движение, ну и, соответственно, воздух не поступает в легкие. В чем проблема такого состояния? Врачи разных специальностей могут долго и безуспешно лечить симптомы и болезни, которые по сути являются причинами апноэ, которая возникает во сне. Та же самая ночная артериальная гипертензия, которая трудно поддается лечению, может быть причиной того, что человек именно храпит и у него происходит апноэ. Также очень многие депрессивные состояния тоже могут вызваны быть за счет апноэ сна. Импотенция и мужская дисфункция тоже являются часто признаками данных заболеваний. Если вас мучает изжога по ночам, то тоже это может быть причиной именно апноэ. И, соответственно, устранив эту причину, устранив данное заболевание, можно решить проблемы, которые у человека годами не решаются. Итак, разберем, что же происходит именно, как возникает апноэ. Человек спит, и его мышцы на уровне глотки, на уровне мягкого неба начинают расслабляться и, соответственно, опускаться в дыхательные пути, немного заслоняя трахею. Соответственно, данная причина начинает вызывать такой звуковой симптом, как храп. Структуры начинают эти вибрировать, и, соответственно, человек начинает храпеть. Но дальше происходит еще хуже, и данные структуры еще больше расслабляются, и, соответственно, человек уже начинает задыхаться в том плане, что они перекрывают дыхательные пути. Человек пытается сделать вдох, но вдох у него сделать не получается, то есть сами мышцы, они двигаются, но кислород не поступает. И происходит в организме
Кислородное голодание, которое, по сути, если частые вот эти вот приступы апноэ, да, то они могут вызывать падение сатурации даже ниже 90%. А мы все с коронавирусом знаем, да, о том, что данная сатурация является очень такой критический показатель, поэтому и вызывается кислородное голодание у человека. Мозг начинает это наш чувствовать, он начинает давать микроимпульсы на дыхательные пути, и, соответственно, человек, немного пробуждаясь, не совсем, но немного пробуждаясь, он сглатывает, либо мозг начинает контролировать мышечную ткань, да, мягкого неба и глотки, соответственно, открываются дыхательные пути, и человек делает вдох, наполняется легкие кислородом, и, соответственно, человек дальше засыпает. Это, конечно, нарушает структуру сна, глубину сна, и, соответственно, человек не высыпается при таком сне. Это вот мы разобрали с вами, как вообще происходит апноэ именно с физической, да, с нашей, с физиологической точки зрения. Давайте дальше. Апноэ, оно характеризуется как дневным проявлением симптомов, так и ночным проявлением симптомов. Давайте разберем с ночного, потому что, это более понятно будет. То есть это храп, это остановки дыхания, это повышенная потливость, это повышенная частота мочеиспускания, также ночная изжога. Дневными признаками апноэ будут такие симптомы, как повышенная утомляемость, отсутствие того, что вы чувствуете себя бодрым после сна, также повышенное артериальное давление. В районе 70% людей, которые сталкиваются с таким заболеванием, как апноэ, развито очень депрессивное состояние, потому что нервная система не восстанавливается, происходят различные неврологические нарушения со стороны. Также на основе этого происходит отсутствие влечения к своему партнеру, эректильные дисфункции, наслаждение жизнью, радостью, уменьшение работоспособности. Слушайте, какая красота, да? Вот, поэтому это очень важно. Сердечные нарушения различные происходят. Также приводят к хроническим заболеваниям легких и бронхов. То есть практически все системы, которые только... Ой, красота какая! Которые можно затронуть, они все затрагиваются. Итак, факторы. Кто же больше предрасположен к апноэ? Да? Какая категория населения? В большей своей степени апноэ предрасположены мужчины. Чем возраст старше, тем больше предрасположенность. Также по поводу возраста это справедливо и для женщин. То есть менопауза, постменопауза – это все факторы риска возникновения апноэ. Также является фактором это лишний вес. Чем человек с более крупным весом, тем эта предрасположенность у него сильнее. Соответственно, избавление от 10%, ученые заметили, что если избавиться от 10% своего первоначального веса, то апноэ уходит на 45-50%. Частота вот этих вот приступов удушья уменьшается на 50%. Задумайтесь. То есть это очень много, согласитесь. И качество жизни человека, его работоспособность, его умственные способности увеличиваются в 2,5 раза. То есть учеными английскими было это установлено.
Также очень сильным фактором данного заболевания возникновения является алкоголь и курение. Это очень стимулирует. Различные назальные дефекты тоже являются очень предрасполагающими к тому, чтобы возникло это заболевание. Хронические заболевания легких, сахарный диабет. Здесь по поводу сахарного диабета, вот я вам скажу, что здесь очень сильная взаимосвязь. За счет того, что по поводу сахарного и лишнего веса, что само апноэ, оно вызывает критическое увеличение массы тела. То есть человек, когда спит, у него вырабатываются гормоны, которые стимулируют жиросжигание, которые улучшают обменные процессы, а сахарный диабет – это заболевание, которое связано с нарушением, да, обменных процессов. И, соответственно, то есть вот ожирение, сахарный диабет вызывает апноэ, точно так же, как и апноэ вызывает увеличение массы тела и сахарного диабета. То есть человек, вот если не может похудеть, да, набирает вес, ну, конечно, если при этом он правильно питается, то есть не из-за того, что любит покушать, да, а именно из-за того, что правильно питается, но все равно вес не уходит, это вот апноэ может быть одним из симптомов данной агрессивной задержки веса. Ну а теперь, конечно же, наша любимая рубрика «Посоветуйте что-нибудь купить в аптеке» от храпа, да? От храпа в аптеке ничего нет. Хотя эффективного ничего нет, потому что, да, продаются различные зажимы, фиксаторы ноздрей, спреи на масляной основе, да, которые мы закапываем в нос, но это никакого эффекта абсолютно не приводит, поэтому не стоит тратить на это деньги. Так неужели ничем нельзя помочь человеку, который столкнулся с такой проблемой? Можно помочь. В первую очередь, с чего надо начать, это с нормализации своего положения тела. То есть тело должно быть горизонтально ровно. Подушка не должно быть перегиба шеи, да, для того, чтобы воздух легко, спокойно проходил дыхательные пути и ничего ему не мешало. Также очень важно, конечно, заняться своим весом, снижением веса. Это очень важно, и это действительно покажет очень нужный и важный результат. Третий способ, который может вам помочь, это отказ от курения и алкоголя. Потому что алкоголь, он расслабляет те же самые мышцы у нас гортани и верхнего неба мягкого. И, соответственно, это приводит к увеличению частоты приступов апноэ. Я знаю, среди моих подписчиков очень много людей, у которых проблемы со спиной, с различными суставами. И, соответственно, данные препараты, которые принимаются, это миорелаксанты, то есть это толперизон, один из них, они также являются миорелаксанты, они расслабляют мышцы неба, мышцы гортани и, соответственно, тоже приводят к усилению частоты приступов апноэ. Такая же ситуация с различными успокоительными препаратами. То есть здесь человек принимает седативные препараты, надеясь улучшить свое настроение, состояние, а на самом деле только способствует еще большему нарушению, да, сна, качества сна, насыщения мозга кислородом, и, соответственно, это приводит к очень сильным нарушениям и еще большему ухудшению состояния своего. Поэтому, пожалуйста, помните об этом. Также, если у вас затрудненное носовое дыхание, да, то необходимо увлажнить, промыть и сделать так, чтобы данное
причина была устранена и дыхание было восстановлено. Так неужели ничего нет, чтобы помогло при данном заболевании? Есть один доказанный метод лечения данного состояния, называется он СИПАП-терапия. Название, пожалуйста, напишу. И суть данного метода заключается в том, что в дыхательные пути человека попадает воздух под давлением, что препятствует склепанию мягкого неба и глотки, и, соответственно, человека не перекрываются дыхательные пути, и он хорошо, легко спит всю ночь. Одевается такая маска. Стоимость данного прибора я посмотрела. Самый большой выбор и самое лучшее качество это на AliExpress. То есть там разные ценовые категории, но стоимость в районе $300 за прибор. Ну что, мои хорошие, надеюсь, вы осознали и поняли, что храп является не только неприятным фактором, неприятным явлением, это является симптомом очень серьезного и важного заболевания, которое необходимо обязательно, конечно, лечить. Спасибо вам за прогулку со мной. Буду рада почитать ваши комментарии. Пишите, пожалуйста, как вам видео, понравилось, не понравилось такой формат прогулки. Если было полезно, ставьте лайк. Хотите новых видео, и разбираться в таких важных вопросах, как здоровье. А для человека это самое важное, его здоровье, здоровье его близких. Подписывайтесь на канал, нажимайте колокольчик. Всех вас люблю, целую. Муж, особенно тебя. Все, всем пока. Хорошего дня.